Привет всем! Сегодня мы будем говорить про мой кошелек Louis Vuitton. И кому интересно, оставайтесь со мной. Вот кошелек Louis Vuitton в такой коробке. Написано Louis Vuitton. И там она такая почти кожаная такая. И вот она так открывается. Такую вижу, открывается, как бы шкатулочка. Вот она такая. И вот как бы такая шкатулочка. Ну, кошелек в форме сердечка. Сейчас я достану. Говоря, она вот такая. Тут она розовенькая такая, различными рисунками, малинового цвета. Тут у нее такие побрякушечки. Вот у нее такие побрякушечки. И вот она вот так открывается. Вот эти побрякушки, вот так она открывается. Вот так. Вот у нее тут вот такая. Тут деньги. Ну, она как сумка, она такая неудобная, если так, ну почти неудобная, она вот такая. У нее такая гармошка такая. И тут у меня микрокарта. Сейчас я ее достану. Вот. 4 гигабайта. Вот так вот мы поговорили про мой кошелек. И ставьте лайк, оставляйте комментарии и, конечно же, добавляйте в список подписчиков. Пока!